всех приветствую. Сегодня у нас расклад на тему, что вам важно знать здесь и сейчас. Будет 6 вариантов. Расклад будет небольшой, просто по факту. У кого-то здесь вопросы с прошлыми заклинаниями. 29 дней назад. Вспоминайте, что у вас происходило. Чему-то пришло время. Для кого-то очень важно отпустить старое. Скорее всего, что сегодня все же будет у нас что-то насчет ритуалов, ребята. Что-то насчет того, что вы уже предприняли ранее. Кто ломал вам волю, все эти ситуации закрыты. Послание от рода ожидайте. Итак, первый, второй, третий, четвертый, пятый и шестой. Определяйтесь. Думаю, каждому из вас хватило времени. Смотрим поочередно. Первый вариант. Да, разлет по энергиям колоссальный. Итак. Здесь кто-то из вас либо боится обучаться, чему бы то ни было, не только магии, чему-то новому, получать какие-то знания. Ну а второй вариант, здесь для низкочастотных, здесь у них присутствует страх насчет того, что они с каким-то наставником накуролесили. И тут либо наставник отвернулся от человека, и человек пошел сам чему-то обучаться, либо же в виде наставника присутствует здесь король пик, он же король мечей. Это человек, который как бы наставлял вашего недоброжелателя, либо же низкочастотное, вы же сами сидите и знаете, да, где у вас рылка-то в пушку. Так вот, этот человек, не обязательно, что это маг-практик, это адвокат, юрист, человек, допустим, который явно при статусе. За ним договора, за ним другие люди, за ним знания, за ним умения. Боитесь его. И не зря боитесь.
Раньше помогал, теперь разрушать будет в вашей жизни. Вы когда в беде были, бежали к нему. Чтобы все, что вы задумали, в жизнь начало притворяться. Но вы сами тут как-то отвернулись от него. Вы как-то себя неблаговидно показали. Это для низкочастотных. Для 5D не поддавайтесь страхам. Опять же таки, в роли наставника могут выступать и те же какие-то тарологи на ютубе, которым вы доверяете. Или же какой-то человек вам говорит, что чему-то нужно подобучиться. Вы должны научиться соблюдать некие правила. И он вас на это обучение как будто бы толкает. Здесь преодолеть страх нужно. Итак, второй вариант. Во-первых, держите дистанцию с неприятными для вас людьми. Трудитесь над тем, над чем трудитесь, куда взяли курс. Старайтесь не принимать ничью сторону. Ни светлых, ни темных. Все в этом мире исполняют свои роли. Вам нужно сопротивляться. И еще такой момент: не обращайте внимания на мнение других людей. Идите по своему пути. Если нужно будет с кем-то конфликтовать, конфликтуйте, но доказывайте свою точку зрения, если вам это по сердцу. Защиты нужны от чертей. Так, и еще здесь я вам хочу сказать, что кто-то из вас готов к конфликту с человеком, который мнит себя как будто бы идолом, которому должны все поклоняться, но он как будто хочет над вами верх взять, а ему не дают. Этот человек на ментале с вами конфликтует. Хочет, чтобы у вас не было общения с людьми. Этот человек очень обижен, находится в стрессе сейчас. И здесь нужно защищаться. По первому варианту прокачивайте, пожалуйста, свои страхи, убирайте. Ведьмины бутылки поделайте. По второму варианту, здесь я уже сказала, здесь с защитами надо поработать. И на свои желания больше курс берите. Вот ваш недоброжелатель как будто что-то сделал вам, ждал финального успеха, а идет отсрочка, отсрочка, отсрочка всего. У него, у самого в жизни все как-то остановилось. Никуда ничего не действует, не включается механизм. И здесь человек сам попал в конфликтные ситуации с другими людьми. Здесь люди как будто научились видеть его истинную суть. Вот так вот по второму варианту у нас. Третий вариант. Кто-то из вас стоит на выборе. Будьте внимательны в
своем выборе насчет вашей новой жизни и вашего нового пути. Кто-то вам это перекрывает, что ваше течение энергии, потоков разнообразных. Это может быть и здоровье, и удача, фортуна, и денежный канал. Доверяйте Вселенной. И вот по этому курсу и делайте выбор. У кого-то вопрос с цифрой 33. Насчет своей новой жизни и пути никому ничего не говорите, за вами шпионят. За каждым вашим шагом. Будьте бдительны и осмотрительны. И в своем выборе, и в том, кому что говорите, с кем делитесь. Здесь какой-то цикл у вас должен пройти. Здесь на личную, не на личную, а на новую вашу жизнь, на ваше какое-то детище. Причем долго не получалось, мешают, влазят, понимаете, палки в колеса ставят. Для кого-то актуально то, что вам пытаются предки духи рода что-то доказать. Это связано с вашими детьми. И здесь для низкочастотных вы сделали неверный выбор, вы шпионили за людьми, собирали информацию, сплетничали, секретничали. Я не буду копать глубоко, куда вы еще влезли, кому вы что перекрывали, но здесь показывают, что что-то с вашими детьми будет, либо с вашими проектами. Вы не знаете, что такое бескорыстие. Привыкли только хватать то, что вам не принадлежит, считаете, что вы достойны шансов. Ну вот как-то так. Четвертый вариант. Ой, ну здесь по деструктивщикам сразу скажу. Прям обратились к определенному практику и сидят, и еще ничего не случилось, но испытывают вот этот вот кайф и наслаждение от того, что кому-то поднасрали. Для 5D, ребята, здесь у вас умиротворение наступает. Лаванда вам в помощь, птицы тоже. Мороки обязательно на себя. С себя снимайте, вокруг себя делайте, чтобы просмотреть не могли. Здесь на вас сделают по заказу, а у вас в рост идет. Здесь они делают деструктив, а вам высшие силы на будущее закладку делают, фундамента. Не берите обязательства, с которыми не можете справиться. Узнавайте больше. Назад проверните 1 год. Возможно, тогда это произошло, и как-то эта ситуация вернулась. Ну, в идеальном состоянии, если брать по энергиям, здесь кто-то из вас является человеком знаний, магом-практиком, и у вас все отлично, вы в умиротворении, у вас с сердечной чакрой все на ура, у вас есть контакты, есть знакомства, новые люди вокруг вас, новые знакомства. У вас как будто совершенство текущей ситуации. Кто выбрал для себя 4-й вариант, здесь вне зависимости от того, 3D или 5D, человек находится в умиротворении. Вопрос в том, кого и куда по итогу из этого всего вывезет. Или затишье перед бурей, или означает, что вы что-то с себя сняли. Здесь полнота в любви, в дружбе. 5-й вариант.
Твою мать. Так, по деструктивщикам, здесь смотрите, кто смотрит на своих недоброжелателей, вариант тоже как бы, да, понимаете, что я и о них говорю. Здесь по пьяни на погосте работают. Бухают и идут работы делают. На веселе, новостей ждут, сообщения. Развлекаться люди любят. Как будто, знаете, за этим всем не хотят видеть тех препятствий, волнений своих и затруднений, которыми сами себя обложили. Для 5D, ребята. Помните, что в отношениях нет чувства долга. Все должно быть взаимно. Здесь работа с кубками, с водой. 21 день вам на что-то отмерено, что-то завершится. Выслушайте чужое мнение, но не позволяйте сесть вам на голову, особенно что касается тех вопросов, которые вы когда-либо закрыли с определенными людьми, обстоятельствами, делами, событиями. То, что задевало вашу душу. Вы все равно докажете свою истину. Для тех, кто работает с погостом, я вам хочу сказать, что здесь у вас наполнение. Но еще есть у вас какие-то легкие запинки. Где-то себя нужно проработать, потому что погостные силы это видят. Ну а вообще вы очень хорошо работаете там. Вам сообщения отдают эти силы. 5-й вариант. 6-й вариант. Ну, здесь все очень просто и лаконично. Здесь очень быстрое сообщение для вас о том, что какой-то пентаклевый король получил приговор. Приговор оглашен и введен в исполнение. Здесь все элементарно просто. Здесь как для 3D, так и для 5D. Приговор очень быстро приведенный в исполнение. Кто-то здесь себя ставил выше других, за это поплатился. Значимость слишком зашкаливала у человека. Слишком много просчитывал, но не там, где нужно, видимо. С бывшими, может быть, связано, с работодателями. Либо же, знаете, с такими недоимператорами, которые рассказывают, что они при деньгах, при власти, при статусе, но по факту пшик. Для кого-то конкретно вам нужно привести приговор в действие относительно какого-то пентаклевого короля. Если здесь ваш недоброжелатель женщина, у нее подсел. И там уже есть приговор, но это не отменяет того, что вам что-то быстро нужно предпринять. Все, что касается цифры 37, обращаем внимание, особенно если у вас впереди этот возраст. Для некоторых приговор именно в этом время, и он уже подписан, все, он обжалованию не подлежит. Знаете, что я хочу сказать, ребятушки? Здесь для кого-то приговор подпишет вам ваш король пентаклей.
и очень быстро. Особенно все, что связано с погостом. Если вы делали на человека что-то, либо вместе с ним на кого-то, он же к вам сейчас этот приговор и принесет. Вот такой был 6-й вариант. Благодарю вас всех за просмотр. Оставляйте ваши комментарии, у кого как проигрывается. Надеюсь, что вы для себя нашли подсказки, что насчет ритуалики либо вам нужно, либо же, не знаю, сказали, что этот ролик должен быть записан для моего 2-го канала. Все, что связано с ритуалами, кому надо, те поймут. Писала я этот ролик при содействии определенной души. Так что 6-й вариант четко знает, для кого это послание. Как передают, я вам передаю. Ну и, собственно, ребята, на этом все. Желаю вам добра этого мира. Пока-пока.